Тут разный корм, да, получается? Да, тут для белок есть. Для птиц и белок универсальную кормушку-скворечник сегодня в Ивантеевском дендропарке вешает министр имущества Московской области Владислав Коган, поддерживая акцию «Покорми птиц». В прошлом году в ней приняли участие более 10 тысяч жителей Подмосковья. Мне кажется, это замечательная акция, она очень добрая, светлая. И я вижу очень много детей, которые искренне пытаются в ней участвовать и помочь птицам. Это будет из года в год переходящая эстафета. У нее большое будущее. Кормушки от Министерства экологии Ивантеевского лесопитомника и сделанные руками школьников Ивантеевки. Более 50 развешивают в дендропарке и эксклюзивную со снегирем просят передать губернатору Московской области Андрею Воробьеву. Персонально, ребята расписывали, делали. Обязательно передам. Спасибо. Мы продолжаем и мы будем поддерживать эту акцию, эту прекрасную экологическую акцию «Покорми птиц», потому что мы должны показывать нашему подрастающему поколению о том, что нужно действительно заботиться не только о себе, но еще и о окружающей среде. Вообще экология – это тема, которая касается всех и каждого. Первыми в кормушки залетают синицы большие с черными шапочками. В Ивантеевском лесопитомнике есть и синицы-лазоревки, у них шапочки голубые. Прилетят полакомиться и корольки сойки-свиристели. Надо строить им кормушки, чтобы был им дом. Надо туда класть еду, например, пшено или ягоды какие-либо, чтобы они могли питаться и жили. Пшеном, кстати, кормить нежелательно, лучше просом. Можно класть несоленое сало и мясо, но лучше всего специальный корм. Сыпку семян хвойных пород для ивантеевских птиц привезла Рослесзащита. Птицы – это наши друзья. Сейчас у них очень тяжелые времена. Почему? Потому что все ягоды, которые висели, семена, которые висели зимой, они питались этим. Сейчас это все закончилось. И поэтому задача людей – помочь этим птичкам выжить, и чтобы они весной дали потомство и будут надежно защищать Ивантеевский дендропарк, и не только. Прикормленные птицы защитят Ивантеевский парк от вредителей, а еще наполнят Ивантеевку звуками прекрасного щебета и пения, провозглашающего весну.